сказали мне «нет» в переполненном зале. Этот вечер никак не стремился к концу. Вы молчали, но ваши глаза мне сказали, что я вам не по сердцу и вам не к лицу. Я уехал, поймав поскорее маршрутку, недоеденный ужин оставив врагу. Вы, мои чувства к вам обратившие в шутку, танцевать оставались на том берегу. Я не видел вас в жизни. Я терялся в случайных манекенах, одетых в шелка и меха, в дорогих, но не сердцу, кофейнях и чайных. Я название искал для восьмого греха. Ты сказала мне «да» в зале осиротевшем. Ты сказала мне молча, кивнув головой. Если б только ты это промолвила прежде, до момента, как вы обратились с тобой. Им не нравился я, ни в кого не влюбленный, кроме улиц и набережных по ночам. Ты сидишь в тишине, запивая крепленным грусть, бегущую темной волной по плечам. Наши чувства, решив поменяться местами, не учли нас самих в этой страшной игре, разведя нас большими ночными мостами. Я на том берегу. Это мой восьмой грех.